Pytanie bardzo krótkie do Pana Andria i Uarionowa. Jakie są szanse na Majdan w Moskwie i jak możemy do tego doprowadzić? Czy to jest kwestia silnych sankcji, czy co trzeba zrobić? Dziękuję. Mam nadzieję. Ну, рано или поздно к этому все придет, конечно. И э, я должен сказать, что вот я, когда начинал, я сказал, что когда шел украинский Майдан, это правда, это миллионы людей в России э, смотрели, следили, переживали, учились, многие приехали в Киев, многие участвовали в Майдане. Э, они не всегда там показывались э, средством массовой информации по понятным причинам, но э, на самом деле поддержка Майдана среди э, российского общества невероятно высокая. Э, мы очень признательны в России за то, что сделали украинцы. Мы невероятно горды за то, что у вас получилась, по крайней мере, первая часть. Мы очень надеемся на то, что у вас получится следующая часть. И как вы и мы учимся у поляков и у Польши, что им удалось сделать, мы сейчас учимся и у поляков, и у вас. Вот. И в этой ситуации, как сказал один мой хороший друг Андрей Пенковский, он сказал, говорит, Украина показала, что она настоящая старшая сестра, опыту которого мы учимся.